Друзья, всех приветствую на своем канале. В общем, после того, как я заменил диск сцепления, все как бы хорошо, начался хороший зацеп. Ну и как раз теперь начали вылезать проблемы с тем, что в каком состоянии двигатель. Так как было непонятно, почему не тянул двигатель или там постукивали клапана до того, как я заменил сцепление, то после замены сцепления, то уже теперь стало заметно, что недостаточно иногда тяги, и когда в нагрузку идет, то как бы поклацывание клапанов, это говорит о том, что немного у нас проблемы с зажиганием начались. Значит, что я сейчас хочу сделать? С помощью трамблера, как вы знаете, я иногда регулирую зажигание. Вот сейчас как раз таки подобное и буду делать. Сейчас мы немножко расслабим зажигание. Я запущу двигатель, но и уже и в дороге уже буду, возможно, его корректировать для более лучшей работы. Так, давайте-ка вот так вот сейчас я его подкручу. Так, еще надо немного ослабить. Уже вчера ездил, вроде как бы так, все нормально, все едет, но чего-то не хватает. Так, и заметил, что начал на холостых глохнуть. Сейчас мне надо завести двигатель, пусть погреется, и я чуть-чуть его покручу туда-сюда. Так, друзья, в общем, сейчас я кручу трамблер, обороты немного меняются туда-сюда. Мне надо найти такие оптимальные обороты трамблера, обороты двигателя, чтобы не клацали клапана. Это, конечно, не всегда так просто. Все надо проверять в дороге соответствующие. Так, ну все. Сейчас вот немножко порегулировал. Теперь надо будет проверить в нагрузку, как будет вести. Ну и по ходу уже потом регулировать. Так, друзья, что можно сказать? Потому получилось ли отрегулировать трамблер, чтобы не стучали клапана при нагрузке. Да, практически получилось это сделать. Ну, иногда прям в тяжелую нагрузку, иногда присутствует такое легкое постукивание, но так как, возможно, здесь надо еще поработать с ГРМ. Давно я не перепроверял, не регулировал, так как просто элементарно не было времени, и уже, ну, как бы автомобиль вроде как бы едет, меня пока устраивал. Ну, как я говорю, после того, как отрегулировал сцепление, отремонтировал, выявились вот такие вот недостатки при сильной нагрузке в горочку. Прям, ну, даже не при сильной, вот при езде, при переключении передач, там на вторую, на третью быстро, то как бы было постукивание. Сейчас вроде как бы нормализовалось. Вот сейчас у меня вот такое вот расположение трамблера. Видите, да? Вообще изначально он как бы у меня всегда стоял вот здесь. Ну, сам не знаю, что такое произошло какое-то смещение. Вроде бы уже что только не делал, и ГРМ выставлял, но всегда вот в таком вот положении сейчас вот как бы нашел, что более-менее нормально. Почему-то на центр вот сюда, если ставлю, то двигатель начинает практически уходить в заглох. А вот сюда вот, ну, тоже уже не очень ровно работает. Конечно, уже возможно где-то и с двигателем что-то там надо чистить, так как после капиталки, в принципе, у меня как бы он работал нормально. Ну, рано или поздно где-то, может быть, канальчики позабивались, распредвал уже, может быть, тоже бы не помешало бы заменить для лучшей работы. Ну, в общем-то, вот вчера проверил и в горочку, и так. Ну, пару раз, может быть, клацнули клапана, а так, в общем-то, как бы все, переключение, все, двигатель ровно идет, ровно работает. Единственное, я заметил слегка... При нажатии на педаль не сразу автомобиль как бы рвет, чуть посильнее надо вдавить, но как бы после едет нормально. Но это так, иногда бывает такое. Так, в общем-то, как бы привыкаешь и все двигается. Автомобиль, в принципе, ускоряется. Ну, как может, сами понимаете, ускоряться 1.6. Это все-таки не инжектор, это монофорсунка. Ну и моноинжектор, я имею в виду не на каждый цилиндр по форсунке, где само собой уже как бы будет ускорение даже с 1.6 двигателя. Так что, друзья, вот такой вот момент получилось более-менее сделать, так что имейте в виду. Это я уже, кстати, очень давно заметил, что с помощью трамблера можно убирать вот даже вот такое клацание клапанов, который иногда кажется, что там может быть клапана стучать, но опять-таки в нагрузку, то есть не тогда, когда там двигатель уже на месте, он тарабанит просто, и все, это другой вопрос. Ну, на этом, друзья, все. Всем спасибо за просмотр и всем пока.